хочу поиграть на разных автоматах, желательно на тех, которые с рулетками. И хочу просто взорвать джекпот. И за эти тикеты я смогу себе выбрать что-нибудь из вот этих вот вещей. Ну что, приступим? На этом автомате особо много тикетов не выиграешь, но это уже чисто по фану, так сказать. Ребята, автомат с клоунами дает слишком мало тикетов. Это ничего, поэтому пойду крутить рулетки и попытаемся взорвать джекпот. Ну что, полегче? Почти 250. Один шаг от 250. Но я не намерен останавливаться. Пока не сорву джекпот, не уйду отсюда. Всего лишь 50. Ладно, пробуем еще раз. Ребята, я так понял, здесь маленькие шансы что-то выиграть, поэтому пойдемте дальше. Чувствую, здесь я сорву джекпот. Почти 500, что сказать? Крути, крути, давай. Что тебе выходит? Давай, 250. Ну, а рядом с 1000. Теперь моя очередь. Блин, сколько здесь еще тикетов? Рано или поздно нам повезет. Четыре, мы почти 500. Ладно, еще раз. Что-то хорошее. 50, ну что такое? Ладно. Я свои слова не теряю. Сказал же, не уйду отсюда, пока джекпот не сорву. Чем у меня получается? Я без понятия, что здесь происходит. Что же выпадет? Это 150 или 40? 40! Почему? Нечестно. Ребят, 250 это уже что-то, но я хочу либо 1000, либо 500. Без этих цифр я отсюда не уйду. Это 1000 или 4? 4. Давай, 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 давай. 250. Неплохо. Ребят, сейчас пробую тише, а я потом попробую легонько. Что будет? Всего лишь 40. Рядом цифра
Попробуем так, чтобы оно его задело. Нет, если легко, оно просто не считает. Ладно. Все равно кручу не очень сильно, в надежде на что-то хорошее. Типа 4 тикета. Теперь кручу так, как не крутил еще ни разу в жизни. Очень сильно. Рядом. Давай, тише, я верю в тебя. Ребят, ну в принципе, я думаю, здесь джекпот есть. Как минимум 500 точно. Пока есть деньги на карте, будем крутить. Wow, there you go. 250. Опять 250. Ну что такое, не везет мне на 500 или на 1000. Но 250 намного лучше, чем 40 или вообще 4. Ну ничего, 250 это тоже тихо. А, 4 так близко. Блин, рядом с 1000. Что такое? Почему нету джекпота? Может, я сегодня не с той ноги встал? Всего 150. Ребят, как быстро проходит время за автоматом. И я даже не заметил, что на карте у меня осталось столько денег, что хватит покрутить всего лишь 3 раза. 3 раза еще кручу. И если будет джекпот, это круто. В общем, ставь лайк, если хочешь, чтобы я сорвал джекпот. Второй раз. А, 8. Итак, последняя попытка. А, 150. Look at you go. Ну ладно, не судьба. 150 tickets now. Все равно тикетов очень много. И мне кажется, что здесь даже 2 или 3 джекпота, поэтому расстраиваться не стоит. Сейчас пойду и выберу себе какую-то крутую вещь. В общем, на что хватит. Ребята, это просто жесть. На это все где-то полчаса потратить, пока его засунуть это все в автомат. О боже, оно все очень запутано. На это придется потратить кучу времени. Оно отрывается. Ребят, мне помогает папа, так как один я буду здесь сидеть очень долго. Итак, вы видите, что на карте уже 1000 баллов, а тикетов еще очень много. Тикетов уже 3000. Но я, в принципе, думаю, что 4000 можно набрать. Так, 3970. Не хватает 30 тикетов до 4000. Сейчас выберу что-нибудь, либо себе, либо тише. Есть выбор, либо много барахла, либо что-то одно, но более-менее нормально. Поэтому будем думать сейчас. Ребят, на 4000 тикетов я для себя ничего прикольного не приметил.
можно было купить наушники, но у меня наушники есть уже крутые. Поэтому Тиша решил выбрать себе вот такого вот трансформера. Два кактуса, которые растут